У каждого из нас дома есть вещи, которыми давно уже никто не пользуется. Такая есть и у меня. А ведь она может приобрести вторую жизнь и принести кому-то пользу. Мастерская «Умелец» приглашает всех надымчан поучаствовать в акции, принести компьютер или ненужные детали и сделать ценный подарок всем нуждающимся. А ценный подарок – это компьютер. Уже несколько лет в Надыме проходит благотворительная акция «Добросборка» в рамках образовательного проекта «Мастерская «Умелец». Она адресована детям из семей, у которых нет возможности приобрести компьютер. Нуждающимся в этом помогает общественная организация добровольчества «Ямал – это люди». Примите, пожалуйста, вашу ячейку, как говорится, кому-то, может быть, пригодится, так как нам он пока без надобности. Спасибо большое, очень ценный дар. Я думаю, найдет свое пристанище и поработает на благо какого-нибудь семейства, которое в этом нуждается. Она отмечает, что это замечательная акция, особенно в нынешнее время. Не все семьи могут себе позволить приобрести дорогую технику. Подписано на Евгения Викинца. Поэтому, как говорится, видели, что он собирает, что он отдает многодетным, как говорится, полные комплектующие для того, чтобы детки могли им пользоваться для учебы. Тем более в наше время, которое пандемия, коснулись всех, кому досталась школа, кому не досталось, как говорится, кто был обеспечен на период обучения. Поэтому посмотрели, что у нас стоит без надобности монитор, решили поучаствовать в этой акции, сделать доброе дело и вручить. Кому-нибудь пригодится. И пригодилось. Все тяготы переезда пришлось ощутить на себе семье Гиденко. Она переехала с Украины в начале июня. Говорит, что очень благодарна надымчанам за оказанную помощь, поддержку и отклик. Когда остаюсь я вообще без ничего, любая мелочь, это очень важно. И тем более для ребенка компьютер на данный момент это для нас роскошь. А ему в учебе очень хорошо. Сегодня в рамках нашей благотворительной акции «Добросборка» мы вручили 3 компьютера нуждающимся семьям, многодетным, тем, у кого нет компьютеров на сегодняшний день, к сожалению. В общей сложности мы уже за все время существования акции вручили 15 компьютеров. Идея добросборки возникла спонтанно, говорит Вадим Бочков. Он случайно наткнулся на блогера в интернете. Тот занимался сбором компьютеров из деталей, которые присылали ему зрители. Попробовать подобное решили и Вадим с Евгением, что оказалось весьма успешным. Я человек семейный, у меня есть и ребенок, и жена, и работа. Приходится себя временами от этого отрывать и все-таки реализовывать какие-то свои потребности к добрым поступкам, потому что я считаю, что у нормальных людей должны быть такие побуждения к добру. И, собственно говоря, волонтерство как в рамках этой акции, так и в общем в рамках нашей мастерской, нашей организации «Ямал – это люди» добровольческой. Это позволяет мне реализоваться. Вадим отмечает, что стаж у него любительский. Сложного в процессе ничего нет. Единственный недостаток времени, но и тут выручают волонтеры. На данный момент их уже 5. Ребята предлагают свои услуги и по самовывозу техники. Включиться в сборку компьютеров или же подарить ненужные детали может каждый. Ведь делать добрые дела гораздо проще, чем кажется. Дарья Сарычева, Илья Борин. Местное время. Надымский район.